Приветствую уважаемых подписчиков и гостей канала. Перед просмотром ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик. Пока преступный мир, в том числе славянский, упорно игнорирует факты, указывающие на связь убийцы Япончика с вором в законе Ильей Симонье, более известным в криминальных кругах как Маха, Следственный комитет России продолжает распутывать это громкое преступление, выявляя заказчиков. По словам источника, в качестве главных подозреваемых следствие разрабатывает грузинских воров в законе Тариэла Аниани и Мираба Джангвиладзе, у которых, как считается, был и мотив, и уплаченное вознаграждение организатору. Следует напомнить, что король русской мафии, как окрестили Япончика журналисты, был убит с особой жестокостью, предполагавшей личные счеты. Как потом выяснилось, киллер, имевший боевой опыт в Южной Осетии, использовал стандартный патрон 7Н1 весом 13 граммов, сделав на пуле крестообразный распил, чтобы причинить жертве страдания. Попав в тело, пуля раскрылась, как цветок, образовав 4 лепестка и нанеся ими ранения, несовместимые с жизнью. Кроме того, у обработанной напильником пули смещается центр тяжести, и при попадании в тело она изменяет траекторию и, словно по спирали, проходит через весь организм, повреждая ткани и кости. Эксперты установили, что диаметр входящего отверстия составлял 8,5 мм, а выходящего – 17,7 на 9,5 см. Пуля со смещенным центром тяжести прошла по телу Иванькова более 16 см. Вячеслав Иваньков был смертельно ранен 28 июля 2009 года и скончался от осложнений только 9 октября. В декабре прошлого года на основании неопровержимых доказательств коллегия присяжных Мосгорсуда вынесла обвинительный вердикт убийцам Япончика. Илья Симонье, которого суд признал организатором, был заочно арестован и объявлен в международный розыск. По нашим данным, на Симонью, как на организатора убийства, указала его бывшая сожительница, наркозависимая воровка-барсеточница, которая в настоящее время находится под программой защиты свидетелей. Попав за решетку за очередную кражу, женщина рассказала о готовившемся убийстве, а также опознала по фото снайперскую винтовку, которую Маха хранил в их съемной квартире на Коровинском шоссе. По ее словам, у Маха, постоянно испытывавшего финансовые затруднения, в тот период стали появляться крупные суммы денег. Признания женщины впоследствии были подтверждены технически, анализом телефонных переговоров, а также данными геолокации подозреваемых в день покушения. Кроме того, показания на Симонью в обмен на обещание снижения срока дал один из соучастников преступления Каха Газаев, который после этого пытался покончить жизнь самоубийством, вскрыв себе вены. Непосредственный стрелок Астамур Будба, которого в Абхазии, где он укрывается и по сей день, знают, как убийцу Япончика, мог бы пролить свет, если бы заинтересованные в ответах на свои вопросы воры до него дотянулись. Вопреки здравому смыслу, по исполнении такого громкого заказа его не убрали. Спустя несколько дней после покушения на Иванькова в отношении Аниани, находящегося с 10 июня под стражей за похищение человека, вышел пресловутый прогон, в который был вписан и Япончик. Считается, что всю грязную работу за Таро сделал Мираб, вернее его брат Ливан, который после того, как были задержаны исполнители, выехал из России и продолжительное время находился за границей. Что касается Симоньи, у которого с японцем была взаимная ненависть с 80-х годов прошлого века, он представлялся идеальной кандидатурой для сведения счетов. Свой вопрос, который Симоньи неоднократно поднимал, начиная с 1993 года, едва ли мог быть решен положительно, пока были живы Хасан и Япончик. Разумеется, сам по себе конфликт, в результате которого Маха лишился имени, не стоил того, чтобы убивать Иванькова. В личном плане Маха от этого ничего не выигрывал. Если только за убийство ему не была обещана воровская корона, которую он в итоге и получил от Мираба по просьбе Таро. Спустя 10 лет, чтобы связь с убийством Япончика не была такой очевидной,
из которых 6 Маха провел за решеткой, за другие преступления, пережидая, пока на воле не утихнет шумиха. Именно этим мотивом, по мнению СКР, и руководствовался Симонье, выполняя заказ. В недавней истории воровского мира найдется похожий случай, когда Гули, в отношении которого был аналогичный заочный прогон, находясь в тюрьме, убрал всю верхушку азербайджанского воровского мира, имевшую отношение к прогону. Выйдя на свободу, Гули, не скрывавший своей причастности к убийствам его обидчиков, не только не стал изгоем, но собрал вокруг себя массу и завел дружбу с такими корифеями, как Атар, Мераб и Важа. В случае они были ликвидированы только Хасан и Япончик, возглавлявшие список из 36 воров. И сейчас Тариэла тоже поддерживают воры, многие из которых благосклонно относились и к Гули. Однако о сходке, на которой бы приговорили Япончика, ворам неизвестно, и хоронили его как вора. Следовательно, его убийцам от исполнителей до заказчиков на свете не жить. Мераб, понимая все риски, в Россию и так не стремится. Если ему не могут простить Османова, Япончика не простят и подавно. Поэтому его устраивает Италия. В отличие от Тариэла, который спит и видит вернуться в Москву. Для этого ему как минимум нужно, чтобы те, кто подписывался под его прогоном, отозвали свои претензии. Напомним, помимо 6 кавказцев, Лаши, Зазы, Чикоры, Гии, Камо и Кобы, которые все еще не отказались от своего мнения по поводу Тариэла, есть 10 таких очень влиятельных москвичей, как Костя Шрам, Пичуга, Воскрес, Чебурашка, Слива, Забава, Сенька, Вова Питерский, Азат и Кощей, ждущие, пока кавказцы разберутся между собой. Впрочем, даже в случае их примирения, с учетом Япончика, Тариэлу вряд ли удастся завоевать расположение славян.